Здравствуйте, в эфире программа «Интервью». Я представляю гостя в студии Айгуль Исмагилова, член Совета регионального отделения политической партии «Справедливая Россия. Патриоты за правду». Айгуль Альфредовна, здравствуйте. Здравствуйте, Роза. Вы являетесь представителем политической партии, как я уже сказала, «Справедливая Россия. Патриоты за правду». И вы готовы рассказать нам о том, какие есть сегодня актуальные вопросы, законотворческие инициативы, которые выдвигает региональное отделение и в целом партия. Вот с чего начнем? Действительно, именно так. Я пришла к вам сегодня в студию, чтобы рассказать о тех законотворческих инициативах, которые предлагает партия «Справедливая Россия» именно в защиту материнства и детства. И хотела бы осветить сегодня более обширно этот вопрос и ту проблематику, которая на текущий момент у нас сохраняется сегодня в нашей стране. Наверное, можно начать сразу с образования, причем есть же и дошкольное, и школьное. Вот что бы вы могли сказать именно о дошкольном образовании, какие предложения есть в этом направлении? Хорошо. Смотрите, Роза, да, я являюсь не только членом партии «Справедливая Россия», но я еще мама 3 детей. Поэтому для меня эта тема достаточно актуальна, она для меня достаточно болезненна. У меня 3 детей разновозрастных, и, конечно, вопрос образования и их воспитания для меня очень важен. И те инициативы, которые предлагает партия «Справедливая Россия», на текущий момент я их абсолютно полностью поддерживаю, считаю, что их необходимо реализовывать и проводить именно ту работу, которая предлагается. С чего бы я хотела начать, да, свое повествование, это с того, что вообще в целом у нас в стране сохраняется проблема демографической ситуации в связи и с экономическими проблемами. Мы видим, что демографическая ситуация у нас ухудшается. Есть проблемы в том, что достаточно сложно, проблематично экономически, в первую очередь, решиться молодым на рождение не только 2-го, 3-го, а 1-го ребенка. И мы считаем, что государственная поддержка должна быть не только выражаться в выдаче социальных пособий, но и в целом это должно решаться комплексной проблемой, начиная с дошкольного образования, вплоть до повышения, вплоть до получения высшего образования. Да. Мы видим, да, есть действительно хороший рост и уделение внимания государства по материнскому капиталу, по повышению пособий на детей, но мы считаем, что этого недостаточно. Если говорить о том, что у нас на текущий момент, например, да, есть пособие при рождении ребенка от рождения до 1,5 лет, то одной из основных наших законотворческих инициатив является, что необходимо устанавливать и пособие на ребенка с 1,5 до 3 лет. С чем это связано? Мы все понимаем, что в 1,5 года ребенка в садик практически нереально устроить, да, в ясли. У нас нехватка дошкольных учреждений, нехватка состава воспитателей. И не всегда мамочка готова отдавать своего ребенка в 1,5 года в садик, да, и, соответственно, в дальнейшем получается ситуация, если это молодая семья, если у нее ипотека, если у нее другие кредитные обязательства, мама остается без пособий, а ребенка надо также продолжать воспитывать, им надо заниматься, нужно кормить и одевать, как минимум, но начинать его заниматься образованием, это очень материально тяжело, да, и в дальнейшем, соответственно, мы говорим о том, что нужно выступать комплексной поддержкой именно молодых семей. Предлагается такая инициатива, как в том числе и поддержание жилищных условий. В каком варианте предлагается, да, нашей партии, например, первая возможность – это предоставление жилищных сертификатов на приобретение квартиры, где при рождении ребенка, в случае, если берутся кредитные средства, да, займы, то при рождении 1-го ребенка будет погашаться 25%, при рождении 2-го 50%, и если после 3-го ребенка кредит вообще будет закрываться государством. Вот это мы понимаем, это действительно очень весомая поддержка молодых семей. Если нет возможности приобретать свое жилье, то государство может предоставить молодым семьям для детей, имеющие сложное материальное положение, это предоставлять жилье по социальному найму в том числе. Дальше мы говорим о том, что когда ребенок растет и начинает идти в школу, мы видим, да, нехватка школ, мы видим нехватка учителей, несмотря на то, что молодые в школу приходят, они почему-то там долго не задерживаются. Молодой специалист получает достаточно низкую оплату, и такой объем нагрузки идет на молодого учителя, что они просто не выдерживают. И то, что мы сейчас видим, те учителя, которые еще взрослого поколения, вышедшие из советской, так скажем, школы, да, продолжающие обучать наших детей, насколько они устали, вымотаны, и насколько им
тяжело уже времени вкладывать в образование детей, потому что много времени уходит на ту же самую отчетность. И мы говорим о том, что нужно не только повышать зарплаты учителям, мы говорим о том, что нужно снижать вот эту бюрократическую нагрузку на учителей, чтобы у них было больше времени и возможности заниматься именно воспитанием и обучением детей. Дальше в дальнейшем мы говорим о том, что законотворческая инициатива у нас есть о том, что должно быть дошкольное бесплатное образование, именно кружки и занятия. Да? Вот я как отметила, я как мама 3 детей, да, вот как минимум 30 тысяч в месяц мы ежемесячно оплачиваем на 3 детей все эти дополнительные образования. Это спортивные секции, кружки рисования, какие-то дополнительные английского языка. Все-таки хотелось бы, да, чтобы были расширенные сертификаты на получение вот этих вот дополнительных образовательных, и в том числе спорт. Вообще желательно бы, чтобы спорт вообще был для детей бесплатный. Это очень важно, и это позволит как можно больше детей вовлекать в спорт, здоровый образ жизни. Будет больше здоровых наших детей, они будут меньше проводить в тех же самых телефонах, гаджетах, социальных сетях. Соответственно, мы говорим о том, что спорт действительно должен быть бесплатным. В дальнейшем ребенок растет, да, и подходит к периоду, когда надо сдавать экзамены ОГЭ и ЕГЭ. Да. Вот, моя дочь старшая в этом году в 9 классе, она сдает ОГЭ, и я вижу, в каком напряжении дети находятся, и у них идет бесконечная, можно сказать, зубрежка информации. И по факту я вижу, что дети получают мало знаний, они больше нарабатывают те ответы, которые необходимы для того, чтобы сдать ОГЭ. И многие дети, естественно, не идут в 10-11 класс, а уходят после 9 класса, чтобы поступить в колледж, только потому, что понимают, что они не справятся с той нагрузкой, и родители не справятся с той финансовой нагрузкой, чтобы ребенка подготовить к ЕГЭ и к поступлению дальше в вуз. Потому что к сожалению, то, что мы сейчас видим, без репетиторов ребенка к ЕГЭ не подготовить. У нас школьная система образования на текущий момент таким образом сложена, что ребенок просто не в состоянии самостоятельно подготовиться к сдаче ЕГЭ и поступать в дальнейшем в вуз. Поэтому и в том числе партия «Справедливая Россия» выступает за то, чтобы после ухода, если 9 класса ребенок уходит в колледж и техникум, образование должно быть бесплатное для тех, кто ушел в техникум либо в колледжи, да, потому что в основном это платные колледжи и техникумы, и, опять же, не все родители готовы и могут оплачивать свое образование своих детей. Дальше ребенок сдает ЕГЭ, это очень хорошо, да, и он поступает в вуз, опять же, он сталкивается с тем, что не все могут поступить на бюджет. Бюджетных мест с каждым годом все сокращается. И мы говорим о том, что высшее образование первое должно быть тоже бесплатным. Абсолютно для всех? Абсолютно для всех, да, в том числе. Но здесь мы должны учитывать, конечно, политику государства и тенденции на то, чтобы не все профессии сейчас текущие, которые дают нам образование, нужны нашему государству. Если мы не готовы отказываться от предоставлять бесплатное образование, а только выделен тот же самый, например, да, подготовка учителей, если ребенок поступает и хочет быть учителем и учится бесплатно, то мы, как в советские годы, да, было же распределение, например, по школам, тем же самым врачей, да, по поликлиникам, чтобы ребенок, закончив, будучи педагогом, обучившись на бесплатно, он должен как минимум отработать 5 лет в системе образования, либо в медицинской сфере, да, и чтобы он отработал те деньги, которые в него вложило государство. Будучи студентом, да, ребенок в дальнейшем, мы говорим то, что насколько сейчас низкие стипендии, да, насколько низкие стипендии у наших студентов. Считаем, что стипендии должны быть в размере как минимум 1 МРОТа, да, чтобы студент хоть имел какие-то дополнительные свои личные денежные средства и не нагружал, опять же, своих родителей. Мы понимаем, насколько это экономически затратно для государства, и то процентное соотношение, это 3,5% от ВВП у нас сейчас тратится, да, нашим государством на образование. Мы считаем, что оно должно быть повышено как минимум до 7%, чтобы государство могло социально поддерживать своих граждан, потому что мы говорим о том, что это не просто так вот выделять деньги, да, это инвестиция государства в свое будущее детей и, соответственно, будущее нашей страны.
Считаю, что те законопроекты, которые предлагаются нашей партии, они очень важны, и нам бы хотелось, чтобы дальше, и она и будет дальше, в дальнейшем продолжаться, вестись эта работа и максимально реализовываться в жизнь. Спасибо большое, Айгуль Альфредовна, что пришли сегодня к нам в студию, поделились именно планами. Видимо, у вас очень серьезно все наболело, вас не остановить, столько законопроектов, Действительно. которые наверняка могут иметь и свою возможность для реализации. Спасибо большое. Спасибо вам. Это была программа «Интервью». Спасибо, что были с нами.